Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Привет, ребята! Всего за 3 дня до их следующего большого выступления Тэхён внезапно появился в сети и выложил видео со всеми участниками группы с подписью 3. Небольшое количество кадров вызвало настоящий взрыв эмоций в сердцах ARMY, особенно у поклонников Тэкука, которые уже эмоционально подготовились к возвращению двух южнокорейских магнитов, которые, казалось, всегда тянутся друг к другу без усилий. В то же время на YouTube была опубликована отрывок из танцевальной репетиции 2.0, и мир мгновенно вздрогнул, не только потому, что BTS снова двигались как короли, но и потому, что Тэхён и Чингук, стоя рядом, танцевали не только телами, но и лицами, словно у них была своя собственная хореография, словно существовал некий тайный язык, понятный только им двоим. Каждое их движение казалось кусочком пазла, специально созданным для того, чтобы дополнять друг друга. То, как они двигались, как они выглядели, как их тела следовали друг за другом, все это создавало у зрителя ощущение, будто он наблюдает за двумя главными героями любовной драмы, которая никогда не хотела прерываться. Тэкук в версии 2.0 был не просто красивым, он был опасным, соблазнительным, и казалось, что он знает наизусть каждый вздох, прошедший между ними. Он действительно выглядел как два молодых короля, долгое время правивших сердцами ARMY и теперь возвращавших себе трон. Но на этом день не закончился. В суматохе работы тысячи фанатов, включая вас, могли только смотреть на экран, не в силах кричать, но это только усиливало напряжение. Тэхён и Чингук появились с настолько откровенным, настолько не беспокоясь о том, чтобы это скрыть, взаимодействием, что весь фандом был потрясен. Внезапное откровение Чингука о том, что он знает, как его муж, Тэхён, разговаривает во сне и шевелит пальцами ног, заставило весь интернет замереть. Кто мог знать такие подробности, если они не спят в одной постели? Как он мог знать такие милые детали, если они не делили ночи, кровати и маленькие привычки, известные только парам? Если этого было недостаточно, чтобы растопить сердце, Тэхён добавил нотку смертоносной невинности, задав уникальный для себя вопрос: «Мне часто трогают мочку уха, правда?» То, как он это сказал, то, как его глаза смотрели на Чингука, словно котенок, спрашивающий своего хозяина, этого было достаточно, чтобы парализовать весь фандомный сервер. Мы все знаем милую привычку Тэхёна играть с чужими ушами, но услышать это из его собственных уст, глядя в любящий взгляд Тэкука. Это было похоже на то, как если бы вас попросили посмотреть лучшие моменты любимого романтического фильма, но в реальной жизни. Но затем последовала сцена, которая заставила все сообщество затаить дыхание, метод флирта «треугольник». Чингук, золотой макне, который, казалось, был настроен «сегодня я заявлю право на своего мужа», непринужденно провел мастер-класс по флирту перед камерой, прямо рядом с Тэхёном, который смотрел на него так, словно привык видеть любовь, проявленную непосредственно к нему. «Посмотри на левый глаз, потом на губы, потом на правый глаз. 3 точки, образующие треугольник. Это метод флирта», — сказал он. Тэхён с едва заметной улыбкой просто ответил: «Это буква V». Буква, которая, как оказалось, была его первой буквой. Буква, которая часто появлялась между ними, так и не получив объяснения. А Шуга, сидящий между ними, был живым свидетелем одного из самых душераздирающих моментов в истории Тэкука. То, как Тэкук посмотрел на Юнге, словно спрашивая: «Ты правда не знаешь», заставило ARMY одновременно смеяться и плакать. Чингук никому не делал одолжений своей улыбкой каждый раз, когда Тэхён смотрел на его губы, улыбкой, которая появляется только тогда, когда любимый человек достаточно близок, чтобы попасть в его поле зрения. За всем смехом и поддразниваниями скрывалось самое ужасное. Казалось, они знали друг друга до мельчайших деталей. Чингук запомнил каждую привычку Тэхёна во время сна. Тэхён хранил в памяти концепцию песни «Golden», задуманную Чингуком, словно любовное письмо. И когда Чингук невинно сказал, что Тэхён втайне все еще делает фотокнигу, весь мир сразу понял, что он имел в виду. Тэхён сохранил каждую деталь Чингука: фотографии, ракурсы, освещение, улыбки, даже те маленькие моменты, которые никогда не показывают публике. Это была не фотокнига, это был архив любви.
И на этом все не закончилось. Чингук рассказал, что Тэхён прислал ему фотографию, голосовое сообщение, а затем еще одну фотографию, когда они занимались своими делами по отдельности. Участники группы потеряли дар речи, не понимая контекста, но мы знали, что Чингук просто хвастался. Он хотел, чтобы мир знал, что Тэхён всегда на связи с ним, даже когда они физически не вместе. Это было не просто случайное общение, это была привычная атмосфера пары, привыкшей проводить почти каждую секунду своего времени вместе. Вся атмосфера дня мгновенно изменилась, когда Эйяра и Эмуай начали понимать, что они стали свидетелями не просто типичного взаимодействия айдолов. Тэхён и Чингук излучали нечто гораздо более глубокое, близость, которая возникает благодаря годам совместной жизни, близость, которую невозможно подделать или создать на камеру. Мы видели, как их движения всегда были синхронны, без необходимости в подсказках, как их взгляды всегда находили друг друга, даже когда в комнате было много других людей. Между ними существовал невидимый магнетизм, и он был еще сильнее в эту эру 2.0. Они больше не просто стояли рядом, они стояли так, будто мир рухнет, если они не будут держаться на безопасном расстоянии. Один момент, который заставил всех улыбнуться и задохнуться от эмоций, произошел, когда Чингук невольно переключился в режим защищающего мужа. Каждый раз, когда Тэхён говорил, он делал паузу, слушал и выражал эмоции так, словно не просто слышал слова Тэхёна, но и понимал его чувства. Этот взгляд, нежный, но уверенный, свойственен только тому, кто видел, как его партнер рос, улыбался, плакал и терпел. И когда камера запечатлела этот момент, Эйяра и Эмуай не могли сдержать дыхание, наблюдая за чем-то настолько реальным, таким теплым, таким утешительным. Даже самые мелкие детали казались знаками любви, которые понимали только они двое. То, как Чингук слегка наклонялся к Тэхёну каждый раз, когда тот говорил. То, как Тэхён смотрел на руку Чингука, прежде чем поднять взгляд на его лицо. То, как они смеялись одновременно, еще до того, как шутка закончилась. Словно у них был свой собственный язык, который они выработали за годы совместной жизни, язык, который никогда не произносился вслух, но был запечатлен в каждом движении и взгляде. И Эйяра и Эмуай поняли, в чем и заключалась прелесть Тэкука в эпоху 2.0. Их любовь не просто была видна, она ощущалась. Их взаимодействие, метод флирта, привлекло внимание всего мира, но для поклонников Тэкука это было больше, чем просто милый или вирусный момент, это было ощутимое доказательство того, что ничто не могло скрыть глубокую связь между ними. Куки, обучающий его технике флирта невинным лицом, но озорным взглядом, и Тэхён, смотрящий на него со смесью недоумения и нескрываемой привязанности, заставили всех задуматься, действительно ли они пытались что-то объяснить или просто дразнили друг друга на глазах у всех. Ответ стал очевиден, когда Тэхён слегка улыбнулся и повернулся к Чингуку, словно весь остальной мир был лишь фоном для их приватного разговора. И посреди всего этого бедный Шуга снова стал главным зрителем, словно третий персонаж в романтическом фильме, которого никто не пригласил. Выражение лица Юнги, пытавшегося сохранить нейтральность, но постепенно поддавшегося любовным терзаниям Тэкука, стало одним из самых знаковых моментов. Он просто посмотрел на них, затем в камеру, с выражением, которое, казалось, говорило: «Видите? Вот с чем мне приходится сталкиваться каждый день». Эйяра и Эмуай рассмеялись, но в глубине души понимали, даже участники группы привыкли к языку любви Тэкука и могли принять это как естественную часть их семейной динамики. Что делало все еще слаще, так это то, что Тэхён и Чингук уже не так сильно реагировали на камеру, как раньше. В прошлом они могли отвести взгляд или сдерживаться. Но теперь они, кажется, гораздо свободнее выражают свои чувства. Они разговаривают, смеются, подшучивают друг над другом и даже прикасаются друг к другу без всякой неловкости. В том, как они проводят дни вместе, появилась новая свобода, и это свидетельствует об огромном эмоциональном росте. Тэкук повзрослел, и их любовь выросла вместе с этой зрелостью. Момент, когда Тэхён обсуждает свой личный фотоальбом, словно маленькая дверца, заглядывающая в самое сокровенное место его жизни. Тот факт, что он хранит черновик песни «Голден» Чингука как нечто бесценное, показывает, насколько сильно Тэхён воспринимает Чингука не просто как коллегу или друга, а как человека, которым он восхищается и которого оберегает.
Каждая фотография, каждый запечатленный им момент кажется доказательством того, что Чингук – важная часть его жизни, часть, которую он хочет сохранить навсегда. Чингук не менее красноречив в своей любви. Когда он так нежно обсуждает режим сна Тэхёна, словно делится своей любимой чертой любимого человека, это как будто открывает маленькое окошко в их истинные отношения.